Добрый день, уважаемые зрители! С вами Елена Ледни, практикующий таролог. Сегодня я делаю обзор колоды, которая называется Таро черной и белой магии или языческое таро в оригинале Pagan Tarot. Автор этой колоды Джина Пейс, художник Лука Раймонда. На эту колоду я в свое время обратила внимание, поскольку увидела ну, скажем так, знакомый стиль художника. И поняла, что я не ошиблась, поскольку Лука Раймонда также является художником колоды Таро Казановой. Поэтому стиль художника я сразу узнала. Честно скажу, когда я приобрела эту колоду, то я не сразу смогла понять э, смысл сюжетов. Но, к счастью, мне удалось купить книжечку вот такую, переведенную на русский язык Джина Пейс, Таро Черной и Белой Магии. Купила я ее давно, она была издана в 2009 году, вот практически тогда же я ее и купила. Вот она уже такая, видите, старенькая, я ее уже подклеила. Кстати, если вам интересна история создания этой колоды, вы можете зайти на сайт. Российского таро клуба. Там есть интервью с Джиной Пейс. Я читала его с большим интересом, поскольку Джина описывала творческий процесс создания колоды вместе с художником. Дело в том, что Джина сама выбирала, с кем она будет работать. Ей прислали несколько эскизов э, тех идей, которые она хотела бы видеть в своей колоде. Ей понравилась э, работа Луки Раймонда. Но... Когда она стала с ним работать и стала ему объяснять, что она хочет видеть на картах своей колоды, то оказалось, что Лука Раймонда не всегда понимает, чего она от него хочет. Поскольку колода языческая Таро показывает так называемый путь современной ведьмы. То есть как современная ведьма или, во всяком случае... Приверженка неоязыческих традиций живет в современном мире. То есть как вот эти языческие традиции и реальность сочетаются? Так вот, допустим, когда Джина попросила художника изобразить ведьму в супермаркете, которая набирает продукты в тележку, он ее не понял. Потому что в Италии, по крайней мере, в тот момент таких супермаркетов не было были небольшие лавочки с продуктами, а вот таких вот громадных, огромных супермаркетов, как в Америке, их там не было. Поэтому для того, чтобы художник смог изобразить то, что требует автор, Джина прислала ему фотографии <laughs> американских супермаркетов, и тогда он нарисовал то, что она хотела видеть. Ну и результат вы видите перед собой. Цветовая гамма этой колоды, сейчас я покажу, Такая, ну, достаточно скромная, я бы сказала, не яркая, вот, допустим, мазь Пентаклей. Вот она такая. В общем-то, как и второй казановый, каких-то супер ярких красок вы не найдете. Цветовая гамма такая спокойная, достаточно приглушенная. Хотя некоторые карты есть и довольно яркие. Там, допустим, мазь кубков, там где э, карты двора, вот они одеты в такие очень яркие голубые платья. Или вот в масте Пентакли, допустим, инициированный Пентакли, это вот дама в таком ярко-зеленом платье. Ну и тут осенняя такая вот природа, осенний пейзажик. Вот. Значит, что тут интересного есть? Во-первых, я не могу сказать, что я работаю прям вот четко по книге Джинни Пейс. Кое-что я почерпнула оттуда, поскольку в этой книге автор излагает свое видение этой колоды, и автор излагает те идеи, которые заложены в колоду. Без понимания этих идей с колодой вы вряд ли сможете работать. То есть можно, конечно, просто смотреть на картинку э, и толковать ее, исходя из классических значений и своего личного опыта. Но все-таки для лучшего понимания я бы рекомендовала ознакомиться, по крайней мере, с э, вот этой книгой. На сегодняшний день это не единственная книга, которая существует об этой колоде. Есть еще и книга наших отечественных авторов Татьяны Бородиной и Алексея Лобанова. По языческому Таро она вышла в этом году. У авторов очень необычный индивидуальный подход к работе с колодой. Они разработали целую систему. Но я этой книгой не пользуюсь просто потому, что ну, этот метод просто, ну, как бы он ну, не мое это. Для меня он слишком, ну, не то чтобы сложный, для меня он, мне он показался громоздким. Может быть, я не так глубоко просто копаю в эту колоду, вот. Но мне он показался таким, знаете, скорее ориентированным на э, математика, вот на людей с техническим складом ума. А я, поскольку гуманитарий, для меня это все слишком показалось мне вот сложно. Поэтому я работаю попроще. Может быть, примитивнее, может быть. Но это мой способ. Так, значит, что мы здесь видим? Мы видим просто путь ведьмы в современном мире. Шут, девушка, вместо собаки видим кошку. Девушка идет по Млечному пути, руки выставила вперед, а кошка является ее проводником на этом пути. Вот, указывает ей дорогу и предостерегает вот, совершение каких-то необдуманных шагов. Маг. Эту колоду я приобрела, когда мне приснилась карта из этой колоды, и это был именно маг. А у меня есть такое правило, если мне вдруг колода приснилась, и особенно если приснилась какая-то карта, значит хорошие сапоги надо брать, как говорила Верочка. Вот поэтому я эту колоду приобрела. Ну, я не пожалела, колода очень интересная. Жрица, ну здесь понятно, здесь у нас действие, ритуал. Здесь у нас э, интуиция, э, знание, озарение, инсайт, который мы получаем, э, скажем так, изнутри. Да? Образ богини. Вот. Императрица, вот, ну совершенно она такая, знаете, ну, бытовая. Мама, девочка, дочка, бабушка. Э, вот они там что-то сажают. Рост, развитие, плодородие, материнство, творчество, ну, в общем-то, классическая карта. Я не буду останавливаться на тех картах, которые считаю м, традиционными, вот, буду говорить только о тех, которые, ну, непонятны. Вот, допустим, «Император», э, без книги я вообще не поняла, что здесь происходит, почему на «Императоре», на карте «Император» изображено какое-то собрание, кто-то что-то говорит, да, и, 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 и все, какие-то язычники, ничего не понятно. Оказывается, вот наша героиня, которая пришла на собрание... Ведьм и ведьмаков, вот они рассказывают, э, зачитывают, вернее, э, свой устав ведьмовской и те правила, которым должны следовать э, члены э, члены этого ведьмовского ордена что ли, вот как-то так, то есть здесь у нас правила, организация, власть, вот э, официальное такое вот учреждение, вот так можно истолковать этого императора. Интересный иерофант тоже, с наскуку, как говорится. Не разберешься. Здесь мы видим, что жгут книги, стоит вот наверху этот самый иерофант. Люди бросают книги в огонь. А вот наша героиня-ведьма, которая держит рукой э, свой кулончик, там у нее пентаграмма, во всяком случае, так в книге Джинни Пейс написано, она прикрывает его рукой, чтобы ее э, не опознали. Вот. То есть, здесь определенные догмы, которые представляет иерофант определенные традиции, да, у каждого есть своя традиция, у язычников своя, там, допустим, у христиан своя, и здесь сжигают языческие книги. То есть здесь как бы ну, догматизм, необходимость следовать каким-то правилам. Вот ведьма же не выступает против правил. Нет, она себе тихонечко прикрыла свой медальончик и втихаря уходит. Вот такой иерофант. Влюбленные. Очень мне нравится карта здесь. Влюбленные, потому что она показывает выбор. Либо домой к маме и дочке, либо выбрать духовный путь и стать ведьмой. Колесница. Необычная колесница. Ой, про колесницу расскажу сейчас отдельно. Смотрела я как-то один фильм о Таро. Ну, как бы, не могу сказать, что скажем так, то, что было сказано о Таро, соответствует истине. Гораздо больше было в этом фильме суеверий и всякие забубоны, как я их называю. То есть очень много мифов и информации, которая истине не соответствует. Но там приводили очень интересный пример. Вот одна женщина, которая начала увлекаться Таро, решила, что ох, как здорово, можно же карты Таро использовать для коррекции реальности. Да? И ей очень хотелось продать квартиру. И она подумала, что если она поставит карту колесница, то продажу квартиры сможет ускорить. Но она взяла колесницу из вот этой колоды. Но посмотрите внимательно, здесь действительно есть машина. Здесь действительно вот есть какой-то багаж, который вот привязан к этой машине, все значит вроде бы, да? Но, смотрите, никто никуда не едет. Ведьма сидит, пригорюнилась, загрустила. То есть здесь как раз речь идет о препятствиях к поездке. То есть и хотелось бы, но есть какие-то препятствия. И как на самом деле у этой женщины разрешилась ситуация при использовании этой карты? Значит, когда она хотела продать квартиру, то выяснилось, что на эту квартиру оказывается Претендует еще кто-то. То есть оказался еще какой-то совладелец, о котором она не знала. Но этой колесницей она ускорила развитие событий, скажем так, ну не в том направлении, не в нужном ей. То есть на самом деле она не ускорила, а затормозила развитие ситуации. Вот. То есть, если вы собираетесь делать какие-то коррекции с помощью Тарота, вы должны четко понимать, что и зачем вы делаете. И какой аркан вы берете, и какой ритуал вы проводите. Так сила, ой, сила очень красивая, одна из моих любимых карт, сила духа, да, наша ведьма сидит и ни одно животное ее не трогает, ни медведь, ни волк, вот, и совершенно спокойно сидят и мелкие животные возле нее, да, то есть вот такая вот как бы сила духа, которая усмиряет вообще абсолютно всех. Отшельник. Хорошая карта, я ее люблю. Человек, который занимается своими делами самостоятельно, либо занимается самообучением, либо занимается какой-то работой, трудится один. И как бы никакого дискомфорта от этого не испытывает. Колесо фортуны. Куда уж современнее? Ведьма рассматривает астрологическую карту. Ну, здесь указание на то, что ведьма рассматривает астрологическую карту как смену смену времен смену циклов допустим посмотрела там соляр допустим на этот год потом на следующий то здесь вот астрологическая карта идет как смена циклов но я вам скажу что э, того видим очень здорово работает как карта дня ну, просто оно иногда срабатывает ну даже не так как таро а как оракул. То есть, допустим, вот по такой карте, если бы она вам выпала, вы бы просто сидели и что-то делали в интернете. Может быть, даже изучали бы астрологию. Или смотрели бы свою натальную карту. Или просто работали бы за компьютером. Так, правосудие. Здесь интересный сюжет. Но тоже, вот без книжки я бы не поняла, что здесь происходит. Значит, э, здесь речь идет о том, что ведь мне дали задание вырастить кустик. А кустик у нее стал расти слишком быстро. Видите, и все вот эти вот веточки, они все пошли вниз. А вот это ее наставники, которые объясняют ведьме ее ошибки и объясняют ей ответственность, степень ответственности за э совершенные действия. То есть вот как ты работаешь, что ты делаешь, такой результат ты получаешь. Да, такая чисто кармическая такая карта. Повешенный, очень интересный. Это ритуал инициации, ритуал посвящения. Ведьма завязывают э, глаза, завязывают ей руки. Э, такой ритуал символизирует отказ от привычной жизни. Ну вот она приносит в жертву свою привычную жизнь, быт, э, там, допустим, общение с близкими, материальные ценности, у кого что. А в карте смерть, вот сейчас так, чтобы было видно лучше, в карте смерть мы видим ту же самую ведьму, с которой снимают повязку, Бабочка как символ трансформации. Да, то есть, здесь она уже прошла это посвящение, для нее началась совершенно новая жизнь. Она оставила прошлую жизнь позади, теперь она э, член этого ведьмовского э, ордена, ведьмовской секты, как хотите, так и называйте. Умеренность очень хорошая карта. Она мне нравится. Вот знаете, чем? Здесь есть лемниската. На умеренности, не насилие, а на умеренности. Девушка рисует в воздухе лемнискату. Работает, вот здесь и образ богини, как бы и язычество, и, собственно, обыкновенный офис. То есть э, умелое сочетание и того, и другого. И совершенно спокойная работа. Еще и пентаграмма на стене. То есть умелое сочетание различных элементов. Умение сочетать язычество и э, повседневную жизнь. Дьявол. Тоже как бы непонятно, что происходит. Что здесь происходит на самом деле? Здесь эта карта работает как э, искушение. Вроде бы классика, но нужно понять, откуда это значение берется. С одной стороны, вот э, это члены ордена колдовского, а это образы ее родных, ее дочери и ее э, мамы или бабушки. То есть, опять-таки, здесь есть искушение стать великой ведьмой, э, стать своей в этом ордене, получить славу, признание и так далее. А с другой стороны, есть искушение бросить все это и вернуться к привычной жизни. Пусть она будет там материальная, допустим, да, но тем не менее в материальном тоже есть свои преимущества. Смотрим дальше. А вот, собственно, и башня. Здесь ведьма поняла, что на самом-то деле никакого духовного развития этот ведьмовской орден не несет. Она пришла на шабаш ведьмы, что она там увидела? Самый обыкновенный групповой секс. Все, больше она там ничего не увидела. Разочаровалась в своих идеалах. Крушение, полное крушение идеалов. Почва ушла из-под ног, и она ушла. Вот и звезда. И когда она ушла, ей явился образ богини. Вот здесь очень хорошо виден стиль художника. Узнаете Казану? Такие же девушки, 90-60-90. И она поняла, что она пошла правильным путем. То есть на самом-то деле для того, чтобы... Общаться с природой и для того, чтобы познать божественное, совершенно не нужно состоять ни в каком ордене. Божественное в нас самих, и мы можем совершенно самостоятельно, без посредников с этим божественным и в себе, и вокруг общаться и взаимодействовать. Чем, собственно, ведьма и занимается по Луне? Она совершает ритуал. Этот ритуал направлен на выявление своих страхов. И, ну как, Луна все-таки классическая. На выявление своих страхов и на то, чтобы посмотреть этим страхом в глаза. Очень красивая карта. И вот Солнце. А солнце, собственно, тут уже все страхи преодолены. Карта очень э, такая жизненная и совершенно бытовая. Девушка на пляже, позади играют дети. Она вот нарисовала пентаграмму, совершенно счастливая. Такая очень позитивная карта. Кстати, у меня эта карта в качестве карты дня. Если летом, то очень часто отыгрывается буквально картинкой. Я с детьми иду на пляж. Все. Суд. Тоже интересная карта. Ведьма входит в транс и вспоминает о том, что э, в прошлых жизнях она тоже была причастна к э, э, веканской традиции, была ведьма, значит, она или ее предки были э, там, сожжены на костре. Вот, то есть здесь карта у нас рода и карта кармическая. Так, и, наконец, мир. Очень мне нравится этот мир. Вот он же на такой вот рекламной белой карте Авалун Лос-Карабелла. У меня колода старая, старого образца, то есть еще со старой рубашкой. Рубашка эта мне очень нравится. Здесь мы видим женщину и ее молодого человека. И вокруг них летают стихиалии, то есть э, первозданные энергии четырех стихий. Э, значит, э, гном – это стихия земли, саламандра – стихия огня, сельфида – стихия воздуха и ундина – стихия э, воды. Вот. И причем вот как раз вот такая карта мир, если вы делаете расклад на отношения, вот она как раз покажет обретение того самого единственного, э, который будет для если мы делаем расклад женщине э, тем самым единственным кроме которого в мире нет для нее никого то есть он для нее будет целым миром все то есть вот вот такой хороший мир то есть это старшие арканы были вот такие вот так о младших я очень много внимания уделила старшим расскажу о младших э, младшие ну собственно младшие это различные Колдовская атрибутика, да, меч и жезл, и такой вот кубок, и совершенно замечательный пентакль. Вроде бы, как они должны символизировать времена года, допустим, вот туз мечей, по идее, это осень, туз пентаклей зима, туз жезлов, наверняка. Ну, я так думаю, наверное, лето и туз кубков весна. Может быть, я ошибаюсь, но идея такова, что здесь должно быть 4, 4 времени года. Но я не особо зацикливаюсь на этой идее. Почему? Потому что дальше в каждой массе, допустим, вот туз пентаклей зима, как бы, да, и тут же мы видим двойку пентаклей, в которой никакой зимой даже не пахнет. Поэтому я не особенно на этом акцентирую внимание. Вот как бы есть такая картинка и есть карты интересные, карты необычные, но, поскольку времени у меня не очень много, я, наверное, буду, буду говорить не о младших арканах, которые в основном, они э, трактуются по классике Уэйта, но есть несколько карт, которые отличаются в трактовке. Но я хочу уделить внимание не э, картам от двойки до десятки, а я хочу обратить внимание на карты двора. Мне очень сложно было поначалу, принять вот такую э, необычную иерархию. Так, ну вот я взяла Пентакли, давайте посмотрим в начале Пентакли. Значит, э, стихиалия или элементаль, э, это Паш, то есть это Паш Пентакли. Дальше идет э, новичок, за ним инициированный и за ним старший. То есть, если бы это была классика, то это был бы... Вот так. Паш, новичок это рыцарь, инициированный это королева. И старший это король. То есть здесь речь идет о степени мастерства. Вот в этих трех картах. А э, элементаль показывает просто изначальный потенциал масти. Вот, то есть, здесь у нас как бы э, карта человека, который уже что-то там чему-то научился в определенном деле. Здесь он уже достиг определенного уровня, но ему еще есть куда расти. А здесь старший человек, который уже мастер своего дела, как бы, который достиг уже вершины своего профессионализма. Так, это Пентакли. Дальше. Сейчас посмотрим кубки. Кубки. То же самое. Ундина – это потенциал масти. Вот у нас новичок. Это рыцарь в классике. Инициированный ⁇ это королева, и э, старший ⁇ это король. Причем в масте пентаклей и в масте кубков э, все, ну вот, вот эти карты, новичок, инициированный и старший ⁇ это все женщины. Теперь вот посмотрим на жезлы. Жезлы, смотрите, жезлы. Опять-таки, саламандра ⁇ это потенциал масти, как бы такая, ну, первозданная энергия масти. Дальше у нас идут мужчины, новичок жезлов, э, инициированный Жезлов и старший жезлов. Здесь у нас одни мужчины. Так, и мечи. Здесь тоже мужская иерархия, э, ну, кроме элементаля. Так, значит, элементаль э, воздуха это э, сельфида. Дальше у нас идет новичок. Дальше у нас идет э, инициированный и старший. И вот опять-таки нестыковка по м -м, времени года. Вот в тузе у нас мы видим четко, что это осень. Вот а здесь, по-моему, это уже зима, потому что здесь уже все снегом покрылось и уже никаких желтых листьев нет. Ну, это так, к слову. Так, э, все-таки пару слов я скажу о младших арканах. Сейчас уберем все это. Немножко скажу. Вот, допустим, о некоторых картах, о некоторых картах, которые для меня вот, ну, ярко выделились, как те, которые не соответствуют системе Уэйта, или те, которые соответствуют, но не сразу это понимаешь. То есть по картинке не совсем понятно. Вот, допустим, двойка пентаклей, мы видим девушку, которая бежит мимо двух стоящих женщин. Одна из женщин смотрит на часы, вторая просто стоит спокойно ждет. А эта девушка, видно, что она бежит мимо по своим делам. Что эта карта означает? Эта карта означает, что девушке приходится э, делать несколько дел одновременно и очень быстро. И чтобы в, везде э, успеть и сделать все, ей нужно, скажем так, вертеться. Вот как в классике Уэльта двойка пентаклей может э, означать способность делать несколько дел одновременно или сделать несколько дел в течение одного дня, вот быстро. Сначала туда побежала, там сделала, сделала там, допустим, уборку сделала, потом побежала там в банк, прибежала, э, постирала, потом, не знаю, пошла, поработала, еще чего-то там. Вот так и здесь, собственно, человек умеет, умеет э, делать несколько дел, и э, у него это получается вполне успешно. Но просто посыл карты в том, что Нужно не забывать о времени. И иначе можно упустить свои возможности. Так, что вот еще в масте Пентакли интересного? Ну, это все. Вот семерка. Сейчас, одну секундочку. Так, итак, семерка. Здесь мы видим ведьму которая работает магически над растением. Ей нужно, чтобы это растение выросло. А оно не растет и не растет. И вот она сидит над этим растением. И она очень расстроена из-за того, что не видит результатов своего труда. Но посмотрите за ее спину. За ее спиной уже давно вырос шикарный куст роз. То есть эта карта указывает нам на какие-то дела, в которых мы не видим прогресса. И мы расстраиваемся. Но в то же время мы не замечаем, что какие-то другие дела у нас на самом деле идут очень хорошо. Вот такая вот интересная карта. Так, ну здесь все, в общем-то, достаточно классические, за исключением, пожалуй, десятки. Десятка пентаклей, интересная. Значит, здесь алтарь ведьмы, на котором очень много самых различных предметов, атрибутов и так далее. И их уже настолько много, что они не помещаются на столе. И вот ведьма делает уборку, она наводит порядок и избавляется от ненужного. То есть здесь у нас финал масти. Итоговая карта, когда уже, скажем так, идет ну, перебор чуть-чуть. То есть нужно от лишнего избав... избавляться для того, чтобы э, начать что-то новое. Так, это Пентакли.